собирать. Вот. Воду заливать будем. Еще можно башенки поставить. Башня. Оп. Это будет небоскреб. Би-би-би. Бу-ду-ду. Ду-ду. Не важно, там дальше. Давай снимем, да, башмачки? Би-би. Би-би. Би-би-би. Мне кажется, до 10 вечера. А тут мы можем поспать. Вот кукареку. И вот кукареку. Это страус. Вот страус. Это... А я? Ох. Где? Где? Опа! Давай. Читать? Да? Инна, умоляю, выручайте. Поскорее накачайте. Гости приглашают, а потом не открывают. Тык-тык-тык. Ля-ля-ля, поет Антошка. Мяу-мяу, вторят кошки. Петух, ни корове, ни жуку так не спеть. Ку-ку. Да. Кукареку.
Алиса, горячо. Ай-яй-яй. Да, это? Я. Культурно. Культурно. Кому же отсыпали его там? Это тебе я не дошел. Фух. На, вот это. Неси туда. Да. Ну, слушай, хорошо получилось.
Вот это висячий. Висячий. Бабы чисто. Я не знаю, что это. Здесь наша такая... Ведь бабочка. Пробуй. Глубоко. Пап, у тебя тут глубоко. Ты живой? О! О! Давай. А потом вытираемся, а то замерзнем. Мне кажется, вода холодная, да? Да. Смотри, маленькую рыбку видел сейчас. Маленькая-маленькая. Эй, эй. Раз. Два. О. Два. Ух. Ну, дождика есть. Понравилось это купание. Когда-нибудь еще бы сюда бы приедем, но только на 3 дня. И мы Да? еще когда-нибудь мы на 3 дня сюда приедем. Здесь похоже достаточно. Вышка, Витка. Вилка. Потому что у меня... Правильно. Светофор. Светофор — это такой прибор, какой помогает машинам в перекрестке делать аварию.
7.